Сегодня мы рассмотрим графы. Граф – это математическая модель, описываемая как пара множеств G равно VE, где V – множество вершин, узлов, представляющих объекты или сущности. E – множество ребер, описывающих связь между парой вершин. Вершина обозначает какой-то объект, например, человек или компьютер. Обычно вершины обозначаются заглавными буквами, например, А, Б, С. Или числами 1, 2, 3. Степень вершины – это количество ребер, связанных с данной вершиной. Классификация вершин. Изолированная вершина – вершина, которая не соединена ни с одной другой вершиной, то есть она не имеет ребер. Висячая вершина имеет ровно одно ребро, как правило, обозначает конечный элемент. Шарнир – вершина, удаление которой нарушает связность графа, разделяя его на несколько компонент. Ребро – элемент множества Е, соединяющий две вершины и отражающий наличие между ними связи или взаимодействия. Классификация ребер. Смежные ребра имеют общую вершину, то есть сходятся в одном узле. Кратные ребра соединяют одну и ту же пару вершин. Используются для моделирования нескольких связей между одними и теми же объектами. Направление ребра обозначает направление взаимодействия. Петля – ребро, соединяющее вершину саму с собой. Мост – ребро, удаление которого нарушает связность графа и разделяет его на несколько компонент. Путь – это последовательность вершин, в которой каждая пара соседних вершин связана ребром. Например, можно выделить путь 1, 3, 2, 5, где переход от одной вершины к другой возможен благодаря существующим ребрам. Цикл – путь, начинающийся и заканчивающийся в одной и той же вершине. Например, цикл 2, 3, 5, 2. Длина цикла – это число ребер его составляющих. В данном примере длина равна 3. Типы графов по плотности и направленности. Полный граф – это граф, в котором каждая вершина связана с каждой другой. В таком графе для неориентированного графа максимальное число ребер равно v умножить на v-1 деленное на 2. Для ориентированного v умноженное на v-1, где v – это число вершин. Неориентированный граф – граф с ребрами без направления. Ориентированный граф – граф с ребрами, имеющими направление. Плотный граф – граф, где количество ребер близко к максимальному. Разряженный граф – граф с числами ребер значительно меньше максимального. Кроме графов, существуют также и подграфы. Подграф – это вершины и ребра которого являются подмножествами вершин и ребер исходного графа. Проще говоря, если в исходном графе удалить одну вершину вместе со всеми ребрами, которые ее соединяют с другими вершинами, то это будет подграфом исходного графа. Теперь разберемся, как графы классифицируются в зависимости от ребер, петель, направленности и других характеристик. Классификация 1. Обыкновенный граф – это строгая, упорядоченная структура, где между любыми двумя вершинами может быть не более одного ребра и отсутствуют петли. Если граф допускает кратные ребра, то он называется мультиграфом. В этом случае между двумя вершинами может быть несколько ребер, а также разрешаются петли. Пустой граф, в отличие от всех предыдущих, представляет собой структуру без ребер, состоящую только из изолированных вершин. Здесь каждый элемент автономен и не имеет связи с другими. Классификация номер 2. По направленности ребер. Другая важная характеристика графов – это направленность ребер. Неориентированный граф – это граф, где ребра не имеют направления, что делает связь между вершинами двусторонней. Например, если вершина А соединена с вершиной Б, то и А связана с Б, и Б связана с А. У ориентированного графа, напротив, есть направление ребер, что делает связи между вершинами односторонними. Например, если ребро направлено от вершины А к вершине Б, это означает, что А связано с Б, но Б не связано с А. Неориентированный граф можно рассматривать как частный случай ориентированного, в котором каждое ребро направлено в обе стороны. Классификация номер 3. По связанности. Графы также различают по степени связанности. Связанный, неориентированный граф – это граф, в котором можно добраться от любой вершины к любой другой по последовательности ребер. В случае сильно связанного ориентированного графа, каждая вершина достижима из любой другой с учетом направления ребер. Слабо связанный ориентированный граф – это граф, который становится связанным, если игнорировать направление его ребер. В таком случае все вершины будут соединены. Двудольный граф – это граф, в котором все вершины можно разделить на две группы или доли, так, что ребра соединяют только вершины из разных долей. В двудольном графе не существует ребер, которые соединяли бы вершины внутри одной и той же доли. Рассмотрим подробнее несколько видов двудольных графов. Полный двудольный граф. В таком графе каждая вершина одной доли соединена с каждой вершиной другой доли. Он обозначается как КМН, где М и N – это количество вершин в каждой из долей. Пример К2-3. Это граф, где одна доля содержит две вершины, а другая – три вершины. В полном двудольном графе КМН
считаем n, содержится m на n ребер. Бинарное дерево – это особый вид двудольного графа, в котором каждая вершина имеет не более двух потомков и не содержит циклов. В бинарных деревьев существует понятие корня, вершина, не имеющая предков, листьев, вершины без потомков, и узлов, все остальные вершины. Деревья – это важная структура в математике, особенно в алгоритмах сортировки. Если мы возьмем несколько деревьев и поместим их вместе без соединения между ними, то мы получим лес. В терминологии графов это не связанный, не ориентированный граф без циклов, состоящий из нескольких компонентов, каждая из которых является деревом. Как множество отдельных островов с собственными деревьями, не связанными между собой. Взвешенные деревья. В реальном мире связи между объектами часто имеют вес. Например, расстояние между городами, стоимость перелетов, время передачи данных. Взвешенное дерево учитывает все эти веса и позволяет решать задачи оптимизации. Заходите в Telegram, там вас уже ждет домашка.